Ветряки можно и нужно использовать в разных жизненных ситуациях. Вот на примере этого видео пацанчик сам сделал с говна и палок ветрячок, реально с дерева. И этот ветряк предназначен для того, чтобы заряжать аккумулятор. И дальше этот аккумулятор дает энергию на насос, который качает воду. Вода используется для полива в месте, где постоянная засуха. И с помощью этого сооружения люди получают хороший урожай кукурузы. Также и вы можете использовать для разных, вообще просто разных жизненных ситуаций. Нет электричества, дорогое электричество, или нет возможности подключить сеть, или есть постоянные перебои с сетью. Все что угодно. И на сегодняшний день это более чем доступно. А в этом всем мы вам можем помочь, расскажем, покажем. Обращайтесь.